весной! Широкая масленица! Поздравляем гостей и жителей нашего города! Ура! Счастья, здоровья! Ура! Вот спасибо, девчат! И вам счастья! Можете приветы передавать, поздравлять. Вы пушка. Мы работаем на ярмарке. Да. Едем утерброзер, потом с праздничком вас. Спасибо. Красавица, с праздником вас. Вас также. Ишь ты. Это что там за программа? А это у нас спонсоры сегодня. Молочный комбинат Кубани. Ишь ты. Давай, как будто ли будет. Куда ты смотришь? А ты? Не знаю, кто ты будешь туда. Сельхозпроизводитель Ставропольского края. Колхоз-плензавод Казьминский. Колхоз-плензавод имени Чебаева. Здоровые, полезные и качественные продукты. Мы усердно и честно трудимся на нашем. Партнером сегодняшнего
этого праздника является торговое масло Юлио. Масло Юлио. Суперполезная новинка среди масел за 4 витаминов. Омега-6 и 9 виноградной косточки. Блюдо, приготовленное на масле Юлио, придутся по вкусу не только вам, но и вашему комитету. Сюрприз на нашем празднике из полезной новинки маслом виноградной косточкой. Стильные современные хозяйки по достоинству оценят вкусу 4 витаминов и омега-6 и 9, содержащихся в Биолио. А всей семье можно поучаствовать в конкурсе на нашей площадке и получить полезные подарки. Также спонсором сегодняшнего является Казбинский молочный комбинат. Наличный завод спроектирован и построен в городе Беларуси, Ставропольского края. Предприятия, учреждения, которого непосредственно являются ведущие сельхозпроизводители Ставропольского края. Колхоз «Плензавод» Казбинский, колхоз «Плензавод» Чапаева. Включительный вкус и качество натуральных молочных продуктов. Все усилия нашей компании направлены на установление новых высоких стандартов качества из любви к нашему потребителю и из уважения к труду, балансу и профессионализму наших сотрудников. Дорогие друзья, жители города Ставрополя, испекаем! Дорогие друзья, вот и дожарился наш самый большой блин на самой большой сковороде города Ставрополя, Ставропольского края, ко всей России. Вы хотите получить блин? У нас для вас 3 площадки. Цена тысячи блин 2019. Я повесил по ковру и вас прошу ничуть не сумлеваться. Мой дед казак, ей-богу, я не вру. Так казаки полмира проскакали, а если б надо, было заново прошли. И на груди у них блестят медали, и на груди у них и огненные кресты. Гуляли по зелененькому, Жалочка, Полечка, по зелененькому.
Концертную программу открыл казачий ансамбль песни «Пляски. Вольная степь», а продолжает ансамбль «Искорка». Мчится тройка вдали на Руси, колокольцам некогда спать. Испокон веков на Руси любит наш народ погулять. Двери настежь душа, свадьба или повод иной. Мы плясать идем не спеша, а потом и шапки долой. Русские праздники, удаль молодая, масленица, святки, да медовый спас. Песни в небе тесно, а гармония тая, устоит на ней. Чем гость, не гадай, судьба, не гадай. Можете приветы передавать. И вам не хворать. Всем здоровья. С праздником. А пока, друзья, наслаждаемся широкой масленицей. Горожане города Ставрополя, вместе начинаем отсчет. 10!